Приветствую всех на канале Честный Автор. Я надеюсь, вы удобно расположились на несколько минут, чтобы спокойно посмотреть мой выпуск о новинках из Fix Price для кухни и дома. А их опять будет достаточно много. Начну с посудного ряда. Первым хочу показать продолжение жестяных контейнеров для сыпучих. Появилась объемная прямоугольная новинка. В нем можно хранить не только сыпучие, но и всякие печенья, различные сладости. Объем 3,5 литра. Ну и, в общем-то, для коллекции все равно нужная вещь для дома. Но я не успела отойти, как тут же выставили еще один вариант с изображением для чайных пакетиков. Не высокий, а широкий, как коробочка. Объем 2 литра. И этот вариант отличается от предыдущих стандартных. У тех крышка просто открывалась, как обычно. А у этого контейнера крышка опрокидывается, как у чайных картонных коробочек. Вот такой же механизм. Не знаю, как вам, но мне очень нравится. Точно пригодится на любой кухне и для кондитерки в том числе. Ой, девочки, вот они. Я так долго жду эти маленькие бутылочки для специй. Те, что были уже, все не то. Все слишком большие. Я, правда, ждала с пробковой крышкой, но эти тоже очень классные. Беру точно не глядя. Набор из 2 банок, объем 60 миллилитров каждая. По-моему, такой же объем, что были с пробковой крышкой. Помните? Еще в начале лета, кажется, были. У этих крышка не из жести, как может показаться, а из нержавеющей стали. С одной стороны на банках есть черные наклейки, этикетки для маркирования. Это даже лучше, потому что у тех с пробковой крышкой такой наклейки не было точно. Баночки сделаны такой обтекаемой круглой формы с двойным дном, чтобы можно было ставить как вертикально, так и немного с наклоном. И под крышкой нет привычной пластиковой прокладки, а это значит, запахи не будет впитывать. Это большое преимущество. И идем дальше. Вот подставку для фруктов из коллекции Loft тоже ждала. Как-то очень долго шла эта новинка до нашего магазина. Анонс был давно. Очень симпатичная в реале, оптимального размера для меня. Любую кухню, в принципе, украсит. На ножках силиконовые вставки, очень качественные, хорошо держатся, в отличие от настольных предыдущих подставок, которые я показывала. А вот ценника не вижу. Из анонса тоже не помню, сколько писали, простите. Среди посуды тоже есть стоящие новинки. Сейчас покажу каждую отдельно. В прошлый раз показывала неглубокие тяжелые фаянсовые плоские тарелки в нескольких цветах, в том числе черном. Сейчас выставили глубокие, но также плоские. Не для супов, а довольно широкие объемом 1,25 литров. В наличии есть такая белая матовая. Кстати, ценник не выставили еще именно на эту коллекцию тарелок. Есть еще белая глянцевая. Черная матовая, сиреневая матовая. Пока все. Еще привезли тарелки из ягодно-фруктовой коллекции. Угадайте, какие ягоды? Я не смогла понять. Эти глубокие тарелки фарфоровые, без указания объема, только диаметр написан 19,8 сантиметров. Тут же рядышком фаянсовый салатник чисто белого цвета. Это из той же коллекции, которая очень похожа на коллекцию из Икеи, помните? Объем первого 1,8 литров, большой достаточно, вместительный, и стоит 149 рублей. А предыдущая забыла озвучить, тарелка с ягодками, 77 рублей. Еще вариант есть в другом объеме.
Тот же минимализм белого цвета, но объем 1,1 литр. Стоит 99 рублей. Уважаемые любители пива, есть такие? Фикс Прайс не забывает и о вас. И в этот раз привез новые пивные кружки с рисунками по теме футбола. Кружка тяжелая, из толстого стекла, стоит 149 рублей. Ну, что только не придумают для фанатов футбола. Да, и просто для мужчин Фикс Прайс пополнил бутылки черепа, только уже в другом темном цвете. Бутылки также переливаются, а прошлые прозрачные, я, кстати, смотрю, практически все раскупили. Хотя так много их было здесь на самом-то деле. А осталось всего 4 черепа, включая вот эту темную. Ну что, перехожу к товарам для кухни. Кроме посуды. Тут же новинка из недавнего анонса. Экран от брызг с ручкой. Диаметр экрана 29 сантиметров. Стоит 77 рублей. Состав нержавеющая сталь и полиэстер. Полиэстер это вот по краю как будто рамочка. Раньше был похожий экран в продаже здесь, но в общем-то все в отзывах единогласно говорили, что не помогает от брызг, пустая трата денег. Сетка в этой модели довольно мелкая. Как покажет себя на деле, отзовитесь, пожалуйста, в комментариях, если кто-то уже купил. И еще экран может пригодиться и для слива из кастрюли воды, когда, например, макароны варите или на что-то подобное. В хозяйственном отделе появился новый контейнер на колесиках белого цвета. Размер небольшой, компактный довольно-таки, 30 на 21 сантиметров и высота 12,5. Вроде удобно, но я ни разу не пробовала контейнер, у которого колесики только на 2 задних углах. Возможно, чтобы передний край служил фиксатором и чтобы контейнер не скатывался. А еще привезли маленькую подставку в виде ванночки на ножках. Подойдет для ванной, под шампуни и прочие флаконы. И в принципе на кухне тоже можно применить около раковины. Прикольно смотрится. Стоит 99 рублей. Друзья, ставьте лайки или дизлайки, если не понравился обзор. А также прошу написать в комментарии, почему не понравилось или наоборот. Я так лучше пойму ваши предпочтения, буду знать, как лучше делать обзоры. Не забывайте подписаться, нажать на колокольчик рядышком, чтобы не пропустить мои новые видео. До встречи!